Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Когда едешь на встречу с Байденом, никогда не знаешь, что тебя ждет. То ли переговоры, то ли поминки. Теперь то же самое может сказать Маргарита Симоньян, отправляясь к мужу в больницу. Кажется, пропагандистские мантры работают настолько мощно, что даже сам их автор не выдержал и решил взять перерыв, причем весьма радикальный. Тигран Кеосаян, который долгие годы занимался абсурдной пропагандой, пережил клиническую смерть и сейчас находится в коме. Причем, вероятно, уже не менее нескольких недель. Говорят, что перед клинической смертью у человека вся жизнь пробегает перед глазами. Интересно, пробежались ли перед глазами Кеосаяна все его шедевры, сюжеты, где он гневно поносил загнивающий Запад, прославлял духовные скрепы, хоронил разные страны, идеологии и людей, а также с жаром оправдывал абсолютно все, что скажут сверху. Сейчас же пауза, которая может закончиться кнопкой «Стоп» от небесной канцелярии. Пропагандист в коме – случайная метафора текущего состояния их риторики. Но вы понимаете, что это такое происходит или нет? Пока на полях Украины и Курской Народной Республики утилизируются российские лохи и алкаши, а вся зиганутая публика с удовольствием сидит на грязных табуретках и славит Трупина, в Куршевеле гуляет тусовка воротил госзаказа. А тем временем в Мариуполе новоиспеченные бомжи с российскими паспортами обращаются к кремлевскому преступнику как к гаранту Конституции. Уважаемый Владимир Владимирович, к вам, как президенту и гаранту Конституции, обращаются бездомные жители города Мариуполя. Мы понимаем сложную обстановку в стране, но наши дома были снесены, и на месте наших домов активно строится ипотечное жилье, в то время как мы третий год скитаемся по съемным квартирам и общежитиям. Нас десятки и десятки тысяч. Мы оказались лишними в родном городе, хотя ждали Россию и поверили, что нас не бросят. Снесено более 500 многоквартирных домов, а построено всего около 70. И строительство компенсационного жилья прекращено. Адреса наших домов аннулированы. У людей, которые поверили в Россию, теряется вера в справедливость и будущее. Мы хотим получить квартиры, как нам обещали, на месте наших снесенных домов, согласно прописке в паспорте Российской Федерации и документов на квартиры. Просим прислать в наш город независимую комиссию, чтобы вы узнали о реальной жизни в Мариуполе. К нашей власти доверия нет. Вы наша последняя надежда. Помогите нам. Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть. Депутат Государственной Думы Петр Амосов жалуется, что каждый день кого-то из депутатов сажают то за коррупцию, то за воровство. Говорит, если это продолжится, им не выжить. Каждую неделю, каждый день кого-то арестовали, кого-то поймали во взятки. Но это никуда не годится. Я думаю, что 2025 год, будущий, это все исправит. Без этого нам никак не выжить. Пчелам не выжить без меда, рыбам не выжить без воды, а депутатам не выжить. Без коррупции и воровства. Здравствуйте всем, кто знал и помнит моего брата, Сергей Юрьевич. Он погиб на СВО. Прошу всех неравнодушных о финансовой помощи на похороны. Кто сколько сможет, надо собрать 48 тысяч рублей. Сергей Юрьевич поехал в Украину, чтобы миллионером стать. Сам кое-как в ноль вышел. То есть обнулился. А семья в минусе. Сергей Юрьевич, ты случайно не тот самый из Таганрога? Иркутская область. Село Хайта. Рекламу набора на контрактную службу наклеили на разваливающемся деревянном бараке.
Автор пишет, в Хайте осталось всего 700 человек. Власти собираются забрать их на войну. Зачем строить больницы, дороги, детские садики, школы, создавать рабочие места? Если можно... Вот сейчас идет война, умная война. Мы что, видим толпу беспилотчиков, которые готовят на базах ДСААФ? Ну, мы что, видим хотя бы здесь какое-то усилие с их стороны? Мы видим, чтобы все вокруг летало. Об этом нужно больше информировать наш бизнес, не знаю, там, какими-то рассылками, еще что-то. Просто знаете, как все действует. Ну, мы же типа выложили где-то там у себя на сайте. Кому надо, те найдут. Но это не всегда можно сделать. В этом отношении мы уже не раз говорили, что у нас в подвешенном состоянии частный военно-промышленный комплекс, потому что виды продукции не подпадают под гражданские нормы поддержку, а военные заводы, которые находятся в системе, ну, условно, Ростеха или там Масанте, они по отдельным порядкам получают эти субсидии на приобретение станков по линии Министерства обороны. Когда власть Зеленского не побежала прочь, как, в общем, наверное, ждали многие, не дала тягу за границу, с правительством в изгнании, с Медведчуком все это не прошло, наступил шок. Увидели, что потери, что началась настоящая война. Причем понятно, что с перспективой затяжной. Вот, и тогда, помните, март, и начинаются переговоры в Стамбуле. Я тут не соглашусь с уважаемым Сергеем Борисовичем Переслегиным, что тогда была ошибка, что якобы мы сочли цели войны достигнутыми. Нет, это был шок, потому что увидели, что, ну вот, если была картинка с победоносной армией, возрожденной там с 2007 года, она не совпадает с реальностью. Что идут бои, вот, что даже дроны-то еще не появились, но уже фланговыми ударами на киевском направлении наша колонна уничтожается. В общем, начались очень чувствительные потери. Кстати, не в нашу пользу, между прочим, на этом. На самом деле, когда выходит кандидат от Трампа и говорит, что в Министерстве обороны Соединенных Штатов все очень плохо, он говорит абсолютную правду. Все, что он сказал про генералов, абсолютно, это правда. И военные прекрасно знают, что это правда. Другой вопрос. Означает ли это, что он возьмется за такую реформу, которая сдвинет вот эту махину Пентагона с его бюджетом, где такое количество интересов собрано, но звучит красиво. Вполне возможно, что человеку дадут кабинет, некоторые формы верхнего ряда, а внутрь просто не полезет, потому что, во-первых, он не хочет умереть. За такие деньги умирают очень просто. А во-вторых, потому что, ну, и Трампу тоже не нужен большой конфликт. Просто, Андрей Николаевич, вот представьте, что вас назначают начальником какого-нибудь большого ведомства, а вы перед этим назначением говорите: я в первый день приду в штаб-квартиру этого ведомства и пинком под зад все 7 тысяч человек, которые там работают. Ну, не все, и вот, так же не говорят. И вот в этом ведомстве прям вот будут ожидать вашего прихода, чтобы конструктивно с вами поработать. Этот балаган перемещается на места за счет таких заявлений. Во-первых, я думаю, что человек, который это говорит, этого не сделает, потому что он прекрасно знает, что 7 тысяч сотрудников ФБР, центрального аппарата, выгнать в поле, и ничего они там не сделают, потому что люди не той должности Тогда занимаются. он трепло, ну, скажут ему. Ну, мы здесь уже говорили слово «популист». Почему трепло? В какой-то степени говорит, что... Деликатненько. Нет, дело все в том, что, понимаете, да, это то, чем приходил Трамп. Трамп хочет сказать, что он приходит с комиссарами, которые поменяют все. Другое дело, что эти люди, все перечисленные, они где-то достигали своего успеха вовсе не потому, что они прямо слишком шашкой наголо.